Всем привет! Приехал на объект заменить силовый кабель на электросчетах. У нас, короче, такая проблема. СИП, провод, самый несущий изолированный провод. И где в сарае внутри влага, аммиак, все жре, изоляция жре. Уже за 7-8 лет воздержала все, что и тем более все бэушно и с кусочки. У нас заходы 17, э, 16 сип сюда и я сюда подвил кабель АВГ 4 на 10 Всего достаточно, даже и богато, потому что сзади у меня насос фекальный на 7,5 кВт. А, этот а кабель выдержит десяточка 4 на 10 До 20-25 до кВт, ну, максимальна потужність, мощність. Так ми зараз під напругою виключаємо усе, і залили провода, витягуємо акуратно, щоб не замкнуло. І затягуємо без напруги. Це зсі під напругою, а це не з напругою. Все, монтуємо і далі йдемо. Так, все ми підключили, 0-3 фази. А дальше без комментариев буду щитки снимать до того момента, как подключать центральный кабель си, Сам несущий зеленый провод 4 на 25 центральный до счетчика. Это у нас пусковый ящик для фекального насоса 7,5 кВт. Ладно, поехали. Так, щиток вторый готовый подключенный до кабеля АВВ 4 на 10 Три фазы, ноль, нейтраль. Поехали дальше. Вот и третий щиток. Кабзда. Кабздец. Третий щиток есть. Я похытался. Тут нейтраль, ноль, подгоралы. Вода хреновые автоматы из-за стены. Я поставил трехполисный автомат, у на сам бед. Поехали до четвертого. Это четвертый щиток. Е5 еще. Все, поехали подключать и отключать. Четвертый тоже ящик готовый. Распределительный щиток. Завалы. кабель. Теперь совсем пятый в офисе. И центральный СИП. 4 на 25 переключить. До счетчика или там до кабеля. Так, ну, это провода, что с нравится. Пизди. Все уже получше. Щиток. Так, первый шкаф. 220. Вот тут проблема есть с фазой. Значит, здесь прокалющий не проколол. Ну, сейчас будем разбираться. Пошли до другого щитка. Фаза есть вроде бы. Но и нема и одновременно. Короче, здесь прокалище. Надо, покрыть правда, зачищать. Так, проблема трошки с прокалющим. Проверка первого щитка. Есть, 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 220. Все, закрываем, и идем далее. Так, на третьем щитку тут все нормально, на втором проблема. Где-то ноль пропал, нейтраль. Ну, найдем. Так, дыр-насос тоже нормально. Оставься второй ящик распределенный. Там три фазы есть, а нуля не Значит, опять здесь прокалющий выхохаливается. Вот, Ладно, сейчас будем шукать. Так, последний щиток. Второй. Проверяем. Фаза 0. Ну, между фазами все понятно. Включим автомат. Сейчас, секундочку. О. И между фазами. 380. Все працює. Вот такая переделка. 5 щитов на 380. Это распределительные автоматики. Автоматы стоять. И один щиток для запуска фекального насоса на 7,5 кВт. Всем пока, до следующего видео. При подключении.